Друзья, всем привет! Вот хочу показать вам. Пригнали на полное обслуживание с дефектовкой. Вскроем коробку, посмотрим, что там. R1200R. Аккумулятор мертвый. Сейчас пытаюсь его реанимировать, завести, послушать, что вообще, что за звуки, что за шумы. Ну, визуально уже по первому осмотру резинки, пыльники кардана, где нога с коробкой, где нога с редуктором, порванный, надо на замену. Ну, пока так. Дальше будем смотреть, вскрывать. Шум из коробки на прогретом. Выжимаем сцепление, тишина. Отпустили. Тишина. Выжили. Отпустили, появилось. Резко бросили, появилось. То есть через раз. Где-то что-то западает. Вскрыли кардан. Состояние шлицов хорошее, даже отличное. Ну вот здесь вот небольшая ржавчинка, но это ни о чем. Здесь все сухо, шлицы хорошие. Люфта в редукторе нету, запотеваний нету. Вот. Заслонки эти нужно мыть. Они вон все в какой-то фигне, видимо разлагается, что ли, патрубки. Эти дросселя все грязные. Этот сняли. Вот. Вот в каком состоянии он. Да. Скинули бак. Так, что еще? Резинка. Вот он, треснутая. Та тоже. Ее видно, сразу была треснута. Фильтр. В общем, вот так. Сняли бак. Вытащили косу сзади. Так. Давай скинем этот фильтр воздушный. Посмотрим, меняли, не меняли. Ну, в принципе. Ну, ты еще мог он проехать или нет? Мог. Ты, да. Нет. Цилиндр сцепления. Вот он был такой грязный. И внутри он тоже какой-то запотевший. Вон есть следы течи. Ну, надо поменять сальник в любом случае. Сальник меняет, конечно. Хотя хрен не знает. Здесь вот идет по шву как черная. Или это просто на герметик, на винту. Следы
какого-то налета именно на стыке непонятного. Здесь вот такая точка, как будто либо сварка, либо еще что-то, либо терло что-то. И вот этот весь стык тоже он какой-то запотевший. Но она по периметру вся, да. Да, все. Или это герметик разбирали, может быть. И герметик потом его налито. Сняли коробку, закисли вот эти вот посадочные. Вот это, походу дела, из коробки даже выскочило. Грели, еле вытащили. И поцарапали это. Просто нереально. Сальники вроде бы все сухие, ничего не течет. Диск на шлицах, скорее всего, хана диску. У нас есть другой диск. Ой, вал. Пока еще не снимали корзину, на родном не пробовали. Но вот на этом валу болтай. Да. А поставь, покажи, вот два вала шлицами, есть разница, нет? По шлицам. Износ. Ну, по износу на валах так, ну, вообще не видно ничего. Ну да, вроде такого жесткого. Ну хотя вот смотри, вон видишь, вот здесь. Есть какие-то заусенцы Да. в конце. А здесь целее, поэтому надо, кстати, спросить у хозяина, сколько этому валу, пробег какой. Вот. Вон. Вообще. Вот так вот никак не должно быть. Ну да. Вот на том поменьше, или так же. Вот именно вот это вот. Ну, тоже есть. Тоже вон. Ну, поменьше немножко. Сейчас сливаем масло с коробки. Крутили сливную пробку. На пробке вон есть стружка. Масло густое очень. Грязное какое-то. Цвет такой прям. Как будто его никогда не меняли. Блин, масло 700 грамм идет. Стоит, блин, 1000 рублей. Даже меньше. Литр. Неужели сложно поменять?